показать вам место стоянки лова воблы на реке Бахтимир, Астраханская область и Крянинский район. 19 апреля 2017 год. Такая тут погода. Вот что происходит. Как видите, все надежно, все долговечно и довольно-таки уютно. Это отсек Николая Васильевича. Это отсек Николая Алексеевича. Пойдем наружу. Для полного счастья нам не хватало дождя, но, к счастью, несправедливость была исправлена кем-то свыше. Одинокий куст и множество рыболовов. Как по эту, так и по ту сторону Бахтимира. Пока все. До следующей